Сегодня такой приятный вечер, дорогой Ватсон. Зачем сидеть в духоте? На воздухе гораздо приятнее. То есть вы могли обрадовать меня вашим призывом? И заодно и удивить? Вы правы. Но, уверяю вас, друг мой, удивились не вы один. Я не подозревал, что вам удалось найти мое временное пристанище, никак не думал застать вас здесь. Это выяснилось всего лишь за 20 шагов от пещеры. Вы узнали мои следы? Нет, Ватсон, боюсь, что я не смогу узнать ваши следы среди множества других следов, которые существуют на этом свете. Если вы как-нибудь в будущем захотите меня провести, то, думаю, вам нужно сменить табачный магазин, потому что если я найду сигарету Брэдли Оксфорд-стрит, то я точно знаю, где мой дорогой Ватсон. Вот видите, ваш окурок. Я не думаю, вы бросили его, когда пытались напасть на это жилище. Привет. Так я и думал. А зная ваш характер, я подумал, что вы сочтете меня за убийцу, который ошивает в здешних местах. Совершенно. И как же вы нашли меня, Ватсон? Я следил за мальчишкой. Очень. Я думаю, вы уже успели повидать миссис Лору Лайнс. Вы правы. Молодец. Я думаю, что в Лондоне. Я хотела, чтобы так думали. Получается, вы мне не доверяете. Дорогой мой Ватсон, если вы думаете, что я хотел вас надуть, то вы сильно ошибаетесь. На самом деле, я не следил за вами, и если бы я поехал с вами в Баскервиль-Холл, то моя точка зрения бы не отличалась от вашей. Поэтому вы также выполняли свою работу, которую я вам наказал, поэтому вы ничего не испортили. Но те отчеты, которые я вам писала, на самом деле... Конечно нет, мой дорогой друг. Они находятся в этой, так сказать, пещере. Если вам угодно, мы можем пройти в нее, и я покажу вам их всех. Пойдем. Вот вы видите газету. Я решила, что новости мне тоже пора читать. Вот в этом углу бумаги. А я пока пойду переоденусь.